Сейчас, через год после победы Майдана, кроме внешнего врага, у нас остался огромный внутренний враг. Это коррупция, всепроникающая коррупция. Вся страна видела, как в середу на заседании Кабинета министров надели наручники двум чиновникам, которые были назначены уже после Майдана по рекомендации вице-премьер-министра Виталия Яремы. Он предложил на кабинете министров и поручился Забачковского, что это хороший специалист. Какой он специалист мы сейчас увидели? И сегодня вся страна об этом видит. Этот человек наладил коррупционные схемы по получению денег с топлива, с других моментов. Вчера, когда у министра внутренних дел были собраны начальники областных МЧС и Арсена Ваков, и Александр Турчинов сказали: Обличите свою душу, расскажите правду. Как вы каждый месяц носили деньги? И трое начальников дали свои показания вчера, и сегодня Бачковский был арестован на два месяца. Но то, что вчера прокурор на суде отозвал свое подозрение, что является уникальным случаем в истории украинской прокуратуры, говорит о том, что коррупция не сдается, и она еще очень высоко. И наша задача все вместе добиться того, чтобы изжечь коррупцию каленым железом. И я уверен, что все, кто стоит на этой сцене, мои коллеги депутаты, ребята из команды невридовской администрации помогут это сделать и мы очистим нашу страну от коррупции и сделаем украину богатой европейской цивилизованной страной спасибо